Здравствуйте, друзья! Спасибо, что поддерживаете выход новых роликов своей подпиской на Boosty и Patreon. Там вы можете смотреть выпуски раньше остальных, а также ознакомиться с дополнительными материалами, которые не могут быть показаны на YouTube. Подписаться на эти площадки вы можете, отсканировав QR-код на экране или перейдя по ссылкам в закрепленном комментарии и описании. Кроме того, поддержать канал вы можете через кнопку спонсорства на YouTube. В 2009 году в Англии и Уэльсе было зарегистрировано 327 060 заявлений о пропаже людей без вести. На конец 2009 года в списке долгосрочно пропавших лиц более года числилось 1317 человек. Среди них по сей день числится и Клаудия Лоуренс. Клаудия Лоуренс родилась в Малтоне, Северный Йоркшир, в 1974 году. Она провела ранние годы жизни с отцом Питером, матерью Джоан и старшей сестрой Али. Отец Клаудии был преуспевающим адвокатом. Ее мать была членом городского совета Малтона и некоторое время занимала пост мэра города. Лоуренс провела беззаботное детство и получила образование в частном Йоркском колледже для девочек. Позднее она поступила в местный колледж общественного питания и получила квалификацию повара. Сначала она работала в нескольких отелях и ресторанах Йорка, но устала от нестандартного графика работы. В 2006 году она нашла работу в колледже Гудрика при Йоркском университете, куда устроилась поваром в столовую главного кампуса университета. В 2007 году Клаудия Лоуренс приобрела таунхаус в пригороде Йорка, в Хьюорте, в 5 километрах от места работы. Работодатель считал девушку пунктуальной и надежной. Лоуренс оставалась одинокой на протяжении всей своей жизни, но при этом вела активную светскую жизнь. У нее был ряд краткосрочных связей, часто длившихся параллельно. У нее также было несколько тайных сексуальных связей с мужчинами, некоторые из которых были женаты или находились в отношениях. Лоуренс вела себя сдержанно, и ее семья мало что знала о ее отношениях с мужчинами. Этот аспект ее образа жизни впоследствии стал причиной некоторых спекуляций в СМИ и повлиял на полицейское расследование ее исчезновения. Переехав в Хьюорт в 2007 году, Лоуренс регулярно проводила вечера в пабе The Next Head, недалеко от своего дома. Лоуренс завела отношения с несколькими мужчинами, с которыми познакомилась, выпивая в пабе, и ее отец признался, что эти связи нередко создавали неловкие ситуации с партнершами ее любовников. Клаудия Лоуренс несколько раз ездила на Кипр в отпуск и искала там возможности трудоустройства. В 6 утра 18 марта 2009 года 35-летняя Клаудия Лоуренс начала свою смену в центре Роджера Кирка при колледже Гудрика. Она закончила смену в 14 часов дня и была зафиксирована камерой видеонаблюдения, когда пешком покидала колледж через несколько минут после окончания смены. Около 15 часов ее зафиксировала камера видеонаблюдения, когда Клаудия проходила мимо магазина в Мелроуз-Гейте, неподалеку от своего дома. Тогда ее увидел сосед. В течение вечера Лоуренс разговаривала по мобильному телефону и с отцом, и с матерью. Ее мать описала настроение Лоуренс как нормальное и расслабленное. Мать и дочь обсуждали празднование предстоящего Дня Матери, который отмечается в Англии в 4-е воскресенье Великого Поста. Лоуренс сказала матери, что она дома и что планирует лечь спать пораньше, так как ей придется вставать в 5 утра следующего дня, чтобы дойти до работы пешком, поскольку ее машина была в ремонте. Она отправила последнее текстовое сообщение со своего мобильного телефона в 20 часов 23 минуты, а получила последнее сообщение в 21:12. После этого Клаудию Лоуренс никто не видел. В четверг, 19 марта, Лоуренс должна была приступить к работе в 6 утра, но она так и не вышла на работу. Ее начальник позвонил ей на мобильный телефон. Хотя гудки шли, звонок был перенаправлен на голосовую почту. Однако начальник не стал поднимать панику и не предпринял дальнейших действий. Лоуренс ранее договорилась встретиться со своей подругой Сьюзи Купер в пабе The Next Head тем же вечером. Купер пришла на встречу, а Лоуренс нет. Затем Купер попыталась связаться с Лоуренс по телефону. Лоуренс обычно не выпускала из рук свой мобильный телефон Samsung SGH
D900. Поэтому подруга была удивлена, когда она не смогла добиться ответа. Купер снова попыталась связаться с Лоуренс на следующий день, утром в пятницу 20 марта, но снова безуспешно. На этот раз Купер забеспокоилась и связалась с их общими знакомыми, включая Джорджа Формана, владельца The Next Head, чтобы получить информацию о возможном местонахождении Клаудии Лоуренс. В тот же день Купер позвонила отцу Клаудии, Питеру, чтобы сообщить о сложившейся ситуации. Питер позвонил начальнику своей дочери в колледж Гудрика, и ему ответили, что Клаудия не выходила на работу ни 19, ни 20 марта. Затем Питер отправился в дом Клаудии. Он открыл дверь, используя свой собственный ключ. Вместе с ним отправился и Джордж Форман, владелец паба, завсегдатаем которого была Клаудия. Мужчины обнаружили, что дом был в порядке. Кровать была заправлена, а в кухонной раковине стояла немытая посуда, что являлось свидетельством того, что Клаудия с утра позавтракала. Сумка Лоуренс с ее кошельком, банковскими картами и паспортом находилась в доме. Единственными ценными пропавшими вещами были ее мобильный телефон, набор выпрямителей для волос и рюкзак, в котором она обычно носила свою поварскую рабочую белую одежду. Предположение было следующим. Лоуренс, как обычно, вышла из дома около 5 утра 19 марта, чтобы отправиться на работу, но до пункта назначения так и не добралась. Около 2 часов дня 20 марта в полицию Северного Йоркшира обратились с заявлением о пропаже Лоуренс. В тот же день полицейские встретились с отцом Лоуренс у нее дома. Поначалу полиция не спешила с действиями, поскольку Лоуренс не была уязвимым человеком, и в ее исчезновении не было очевидных доказательств насилия. Они посчитали вероятным, что она решила исчезнуть и появится через несколько дней. Однако сотрудники полиции все же проверили маршрут ее следования на работу и разослали публичный запрос информации. Семья Лоуренс все больше настаивала на том, что Клаудию могли похитить. Спустя 5 недель полиция изменила статус расследования с пропавшая без вести на предполагаемое убийство. Первоначальное расследование исчезновения Лоуренс, проведенное полицией Йоркшира, рассматривало различные версии ее исчезновения, среди которых были следующие. Первое. Лоуренс уехала с новым возлюбленным, или чтобы найти новую работу, или просто чтобы отдохнуть. Однако со временем семья Лоуренс стала все больше настаивать на том, что она связалась бы с ними, если бы могла. В конечном итоге предположение о добровольном уходе Лоуренс было отвергнуто. В период с 2015 по 2020 год в районе Йоркшира в среднем регистрировалось около 3500 заявлений о пропаже людей в год. Подавляющее большинство этих случаев быстро раскрывалось, когда пропавшие люди объявлялись. Вторая версия. Лоуренс попала в аварию или нуждалась в неотложной медицинской помощи по дороге на работу. Маршрут от ее дома до места работы был проверен на раннем этапе, и никаких следов ее пребывания обнаружено не было. Эта версия была быстро отвергнута. Третье. Лоуренс стала жертвой случайной встречи с серийным убийцей. Поступали сообщения о странном поведении людей в районе Хьюорта в дни, предшествовавшие исчезновению Клаудии. Эти сообщения были проверены, но никакого результата эти проверки не принесли. Также рассматривались дела известных серийных убийц, которые могли действовать в этом районе, но все они были отклонены. Версия четвертая. Лоуренс стала жертвой человека, с которым ранее была знакома. Криминалисты подозревают, что Лоуренс знала нападавшего и что ее личная жизнь может быть ключом к ее исчезновению. Ведь большинство жертв убийств знают своего убийцу. Одной из важных улик было то, что мобильный телефон Клаудии Лоуренс оставался включенным до 12:10 19 марта, после чего он был намеренно выключен. Было установлено, что телефон был зарегистрирован на базовой станции в районе Хьюорт в Йорке в течение всего утра 19 марта и до момента его выключения. Это указывает на то, что сам телефон не покидал близлежащую местность. Единственная камера видеонаблюдения, расположенная на самом прямом пути Лоуренс на работу, находилась в почтовом отделении Мелроуз-Гейт. И запись с нее утра 19 марта не показывала, как Лоуренс проходит мимо. Хотя это и не имеет решающего значения,
поскольку она могла выйти из поля зрения камеры или пройти по параллельной улице. Независимая благотворительная организация по борьбе с преступностью Crime Stoppers предложила вознаграждение в размере 10 тысяч фунтов стерлингов любому, кто предоставит информацию, которая приведет к аресту и осуждению любого человека, связанного с исчезновением Клаудии Лоуренс. Полиция получила более 1200 звонков с предложением информации. С призывом о помощи обратился Джон Сентаму, архиепископ Йоркский. В начале июня 2009 года реконструкция последних известных перемещений Клаудии была представлена в обращении в программе Crime Watch на канале BBC One. Также в июне, спустя 100 дней после исчезновения дочери, Питер Лоуренс запустил обращение за информацией на YouTube. В конце августа 2009 года полиция и семья Лоуренс использовали ежегодную регату Уитби в Северном Йоркшире для рекламы поисковой кампании. В сентябре 2009 года полиция сообщила, что поиски Лоуренс были расширены до Кипра. Детектив-суперинтендант Рэй Гэллоуэй заявил, что Лоуренс знала нескольких человек, живущих на острове, и что, находясь там, она, возможно, получала предложения о работе. Гэллоуэй также заявил, что некоторые опрошенные вели себя неохотно и неискренне в общении с правоохранителями, и что на Кипр была отправлена группа офицеров для опроса людей, с которыми Лоуренс могла там встречаться. Сообщалось, что последнее текстовое сообщение, полученное Лоуренс, было от мужчины, находившегося на острове. Позднее в сентябре детективы провели обыск на территории кампуса Йоркского университета. В октябре полиция сообщила, что ищет водителя ржавого белого фургона, который пытался поговорить с женщинами по пути Лоуренс на работу за несколько дней до ее исчезновения. 24 марта 2010 года полиция начала обыск в районе Хеслинтона, основываясь на некой новой информации, полученной за последние несколько дней. 24 марта был обыскан участок земли рядом с детской игровой площадкой недалеко от грунтовой фермерской дороги. А 25 марта поиск был перенесен на поле рядом с университетом, участком земли, который граничит с игровой площадкой и студенческим общежитием. Ничего существенного обнаружено не было. Позднее было сочтено, что обыск в Хеслинтоне был вызван ложной информацией. Гэллоуэй указал, что вероятное объяснение исчезновения Лоуренс кроется в ее образе жизни, главным образом в сложности и загадочности ее отношений с мужчинами. Расследование было сосредоточено на создании списка подозреваемых среди мужчин, было связано. Один из журналистов Sky News заявил: Клаудия, по-видимому, значительную часть своей жизни держала в тайне. Для дочери сельского адвоката, получившей частное образование, у Клаудии были необычные знакомства. И это остается единственным случаем пропажи человека, когда меня предупреждали или угрожали. Не один, а целых 2 раза. Общий вывод, сделанный в результате первоначального расследования, заключался в том, что Лоуренс могла быть похищена и убита вскоре после того, как она ушла из дома 19 марта. Считалось вероятным, что ее убийцей был местный житель, ранее с ней знакомый. В июне 2013 года, через 4 года после исчезновения, полиция объявила о создании нового отдела по расследованию особо тяжких преступлений – MCU. Расследование оценивается в 300 тысяч фунтов стерлингов. Этот отдел призван облегчить повседневную работу полиции. MCU, базирующийся в Харрогейте, должен был с октября 2013 года заниматься расследованием таких преступлений, как изнасилование и похищение людей, а также расследовать нераскрытые дела. В июле 2013 года полиция заявила, что отдел рассмотрит несколько замороженных дел после своего открытия в октябре, включая дело об исчезновении Лоуренс. MCU впоследствии оценил дело Лоуренс и провел новые обыски в ее доме на Хьюарт-Роуд. Используя то, что было описано как передовые методы, недоступные в 2009 году, MCU обнаружил дополнительные отпечатки пальцев и мужскую ДНК на окурке сигареты в машине Клаудии. Проверка активности ее мобильного телефона показала, что она находилась в районе Акомб в Йорке в течение нескольких недель, предшествовавших ее исчезновению. В 5-ю годовщину исчезновения на Crime Watch было сделано новое обращение, которое вышло в эфир 19 марта 2014 года.
Кадры видеонаблюдения, обнаруженные в 2009 году, показали серебристый хэтчбэк Ford Focus, выпущенный в период с 1998 по 2004 год. Этот автомобиль двигался по Хьюарт-Роуд. Стоп-сигналы автомобиля загораются, когда он приближается к коттеджу Клаудии Лоуренс. В ходе проведения нового расследования, возглавляемого детективом Дай Малин, был произведен ряд арестов. 13 мая 2014 года по подозрению в убийстве Лоуренс был арестован 59-летний мужчина. Он жил неподалеку от ее дома и был ее коллегой в Йоркском университете. Сообщалось, что они были в дружеских отношениях, и он часто подвозил ее на своей машине на работу и после работы. Были проведены обыски в доме подозреваемого в Йорке и в доме его матери в Норт-Шиллз, Тайнсайд. На следующий день он был освобожден под залог полицией, а затем освобожден из-под залога без предъявления обвинений в ноябре того же года. В июле 2014 года полиция Йорка арестовала Пола Харриса, владельца паба The Acomb, с тех пор переименованного в паб Clock House, по подозрению в воспрепятствовании осуществлению правосудия. Харрис был быстро освобожден без предъявления обвинений. Он жаловался на то, что полиция раскопала часть подвального этажа его паба. Харрис также заявил, что Клаудия Лоуренс была клиенткой его паба за несколько недель до ее исчезновения, и он разговаривал с ней, однако заявил, что это было его единственное с ней общение. Позднее были проведены и другие аресты, но все задержанные быстро были отпущены, и никому в итоге не было предъявлено никаких обвинений. В 2014 году полиция обнаружила еще одну запись с камер видеонаблюдения, на которой был запечатлен фургон, припаркованный возле дома Клаудии около 9 часов вечера в ночь ее исчезновения. В 2015 году полиция опубликовала записи с камер видеонаблюдения, на которых запечатлен неизвестный мужчина, гуляющий неподалеку от переулка позади дома Клаудии 18 марта 2009 года, накануне ее исчезновения, в 19:15, и 19 марта 2009 года в 5 часов 7 минут и 5 часов 50 минут утра. 8 марта 2016 года Королевская прокурорская служба отказалась продолжать дело, возбужденное полицией в отношении 4 мужчин, арестованных по подозрению в убийстве, сославшись на отсутствие доказательств. Все подозреваемые были постоянными клиентами бара The Next Head. Все они отрицали какую-либо причастность к исчезновению Клаудии. Полиция пожаловалась на отсутствие сотрудничества со стороны свидетелей. Второе расследование завершилось, не принеся практически никаких результатов. В августе и сентябре 2021 года полиция, занимающаяся делом Клаудии Лоуренс, обыскала гравийные карьеры Сент-Хаттон, лесистую местность в 13 километрах к северо-востоку от центра Йорка. Поиск был вызван появлением в деле новых улик, хотя полиция так и не сообщила, что это были за новые улики. С 1969 года здесь находились пруды, используемые для рыболовства. Полиция осушила один из прудов, чтобы провести исследование его дна. При поиске использовалось георадарное оборудование и собаки для поиска трупов. По окончании поиска детектив Уэйн Фокс, старший следователь по делу Клаудии Лоуренс, заявил, что ничего существенного вновь не было обнаружено. В своей книге 2017 года «Поимка серийного убийцы. Моя охота на убийцу Кристофера Холливелла» Стивен Фулчер, старший следователь по делу об убийстве Сиан О'Каллаган, предполагает, что между делами Лоуренс и О'Каллаган есть сходство. Так, О'Каллаган вышла из ночного клуба Суиндоне около 3 часов утра и отправилась пешком к себе домой. Этот путь ее занимал около 20 минут. Такси, которым управлял Холливелл, остановилось рядом с ней, и он предложил девушке подвезти ее до дома. Та согласилась. Вместо того, чтобы отвезти О'Каллаган домой, Холливелл отвез ее в уединенное место, где и убил. Примечательно, что О'Каллаган была убита Холливеллом 19 марта 2011 года, ровно через 2 года после исчезновения Клаудии Лоуренс. А тело ее было спрятано. Хотя Холливелл был осужден только за 2 убийства, его связывали со многими другими насильственными преступлениями против женщин, включая нападения, изнасилования, исчезновения и убийства. Дата 19 марта фигурирует в ряде этих дел. И считается,
что это число имело определенное значение для Холлиуэлла. Одним из таких случаев является исчезновение учительницы из Суиндена Линды Разел 19 марта 2002 года по дороге на работу. Это произошло за 7 лет до исчезновения Клаудии Лоуренс. Однако муж Разел был осужден за ее убийство, а семья женщины заявила, что у них нет сомнений в его виновности и в обвинительном приговоре. В 2018 году организация по расследованию судебных ошибок Insight Justice расследовала дело Разел и предполагаемые связи с Холлиуэллом в рамках документального фильма BBC Conviction, но пришла к выводу, что обвинительный приговор был обоснован и заявила, что нет никаких улик, связывающих Холлиуэлла с этим преступлением, кроме домыслов. В 2009 году Холлиуэлл проживал в Суиндене, Уилтшир, месте 2 убийств, за которые он и был осужден. В своей книге Стивен Фулчер заявил, что Холлиуэлл был связан с Йоркширом, потому что здесь проживал его отец. Однако отец его жил в Халдерсфилде, на некотором расстоянии от Йорка, и его отец умер за несколько лет до исчезновения Клаудии Лоуренс. Как полиция Йорка, так и полиция Уилтшира заявили, что нет прямых доказательств, связывающих Холлиуэлла с делом Лоуренс. А полиция Уилтшира раскрыла, что у них есть доказательства с камер видеонаблюдения, показывающие, что Холлиуэлл покупал бензин на заправочной станции в Суиндене вечером накануне исчезновения Лоуренс. Тем не менее, некоторые наблюдатели считают, что внимание к образу жизни и кругу общения Лоуренс могло быть ошибочным. Относительно возможной причастности Холлиуэлла мать Клаудии заявила: «Полиция не доказала, что он имеет какое-либо отношение к исчезновению моей дочери, но и не опровергла этого». Исчезновение Лоуренс вызвало трудности, связанные с неспособностью ее семьи управлять ее активами и обязательствами. В частности, они не смогли продать ее дом, на который продолжали начисляться ипотечные и другие платежи. Отец Клаудии Питер, будучи адвокатом, боролся за изменение закона, чтобы разрешить назначение исполняющих юридические обязанности опекунов для пропавших без вести лиц. Эта кампания в конечном итоге увенчалась успехом благодаря принятию закона об опеке 2017 года, который был внесен в парламент в качестве законопроекта, вступившего в силу в июле 2019 года. Этот закон позволяет семьям пропавших без вести лиц обратиться в суд с заявлением об опеке над имуществом пропавших в течение 90 дней после их исчезновения. Новый закон стал широко известен как закон Клаудии. Отец Клаудии Питер скончался в феврале 2021 года в возрасте 74 лет. В 2024 году ее мать Джоан участвовала в подкасте «Ответы по делу Клаудии». По состоянию на 2026 год расследование дела об исчезновении Клаудии Лоуренс продолжается, хотя никаких активных мероприятий по этому делу не проводятся.